Привет, команда! Прогулка по весеннему лесу такая классная. Сейчас снега тают. Вы знаете, да, что у талой воды особая структура. Адепты здорового питания это подметили давно. И вот именно структура талой воды несет информацию дереву, что пришла весна. И вот такой сейчас там все это происходит в корнях, потягушечки. Весна, да, надо просыпаться. Это прямо чувствуется, такая энергетика сейчас в лесу классная. Ну вот я это хожу, балдею от этого. И созваниваюсь со своей командой, строю планы на рабочий день. Классный бизнес, мне очень нравится. Хотите классный бизнес? Знаете, где меня искать? Пишите в личку.